Камин ленивого человека выглядит так. Як один казав, буде Вот так вот. О, в открытом лучше видно. Вот, смотри, камин ленивого человека. То есть зачем колоть дрова? Главное пилять на такие чурки, чтобы в камин влазила одна штука. И все. Гореть будет до завтра. Буде тліть. Ну и все. До завтра. Та і утром ще Не, ну это тополь, он мягкий, он легкий, он долго будет гореть. О, бачиш, от. Воздуха нема? Воздуха да. Есть воздуха там горит. Не столько, как сейчас открыто было. Ну да, пошло, тяга пошла снизу. То есть, а сейчас мы тягу перекроем. Вот так, раз. И все. И оно тлеет сверху, воздух там мешает. Да? Ось И вот такі это до завтра. Чим такі є? Значить, ну, Та-дам. коли ми розкришили?